знаете, этот вопрос практически все время задают. Я настроен на то, что, дай бог, мы сохранили то, что у нас есть. Почему? Потому что я этот генплан отношу к генплану все-таки реальному генплану. Раньше где-то были такие идеи, видите, в предыдущих выступлениях говорили о том, что мы там взяли там гектары, там придумали гектары за счет тех территорий. Вот после того, как город получил, мы же мистер, простым языком, мы увидели границы своей квартиры. Вот в этой квартире мы начали наводить порядок. И здесь прошли моменты, что мы можем и проблему наших зеленых насаждений решить, мы можем решить вопросы экологии, охранных зон. Если все эти вопросы будут иметь законный статус. Мы говорим, что много там охранных зон, но они нигде не утверждены. Тема экологии тоже. Поэтому, по сути дела, я еще раз подчеркиваю, я настроен на то, что все-таки это реальный план в реальных межах города. Он вроде бы, как я бы сказал, даже мы почистили свои перышки и теперь знаем, что у нас есть и как с этим распоряжаться. Потому что даже те территории, которые мы сегодня увидели, они имеют хорошую перспективу как градостроительной застройки, жилой застройки, так промышленных территорий, общественных зданий, сооружений. Поэтому у города хорошие перспективы в том реальном масштабе, в котором он сегодня есть. Вы знаете, вот здесь мы все-таки должны четко определить со статусом этого документа. Это градостроительный документ на уровне закона, который определяет основные концептуальные развития города. Если только мы сейчас начнем делить межи между сусидами, то у нас никогда не получится генерального плана. Следующим этапом, и я в начале выступления говорил, это зонирование территории, это определение красных линий, это земельно-господарский устрий, это разработка проектов, детальных планировок, каждого отдельного района где вот эти локальные участки мы уже сможем более реально вывести в палитру сегодняшних жизненных необходимостей. Поэтому стратегически население города мы видим, мы видим стратегически наши градообразующие объекты, мы видим стратегически сегодня межи населения и историческое ядро, мы видим ограничения по территории наших промышленных узлов. Вот это, в общем-то, в совокупе составляет сегодняшний документ.